Сегодня фильм «Коммунист», 1957 год, автор сценария Евгений Габрилович, режиссер Юлий Райзман, в ролях Евгений Урбанский и Софья Павлова. Видела я фильм давно, в классе 5, наверное, училась. Почему-то фильм мне врезался в память. Помню, меня в детстве как-то спросили о любимом фильме, и я, не колеблясь, ответила «Коммунист». Сюжет. Коммунист Василий Губанов приезжает на строительство электростанции, заведует складом. Остановился на ночь в доме, где проживали муж, жена Анюта и еще несколько постояльцев. Анюта приглянулась Василию. Анюта, как порядочная жена, долго сопротивлялась чувствам Губанова, но в конце концов они сошлись, и у них родился сын, от лица которого и идет повествование. Голод, разруха, тиф, нет гвоздей, шурупов, гражданская война, и в этих тяжелейших условиях идет строительство электростанции. Губанову поручают найти эшелон с мукой или зерном, он находит, но бригада машинистов спит, потому что нет дров. Кругом деревья, а рубить и пилить никому не охота. Тогда Василий берет пилу и топор и молча идет, и один рубит деревья. Сцена рубки деревьев производит колоссальное впечатление. Ему предлагают отдохнуть, поесть. Он отказывается и продолжает надрывно валить деревья. Видно, что ему тяжело. Видно, что из последних сил. И люди не выдерживают, становятся рядом. Про эшелон с мукой прознали бандиты, напали. Василий препятствовал грабежу, его убили. На похоронах бывший муж предлагает Анне сойтись, потому что впереди голодная холодная зима, но она отказывается. Сейчас принято о Ленине и коммунистах отзываться в негативном ключе, и мне, пересмотрев этот фильм, захотелось вставить свои 3 копейки. Заранее прошу прощения за поверхностное изложение вопроса без глубинного погружения в тему. Фильм о любви на фоне становления молодой советской власти. Коммунизм, от латинского communis – общий, теоретический общественный и экономический строй, основанный на общественной собственности на средства производства, чем обеспечивается социальное равенство. Основатели Карл Маркс и Фридрих Энгельс. На практике такого строя никогда не существовало, однако термин «коммунистическое государство» применялся западной прессой к СССР и странам, объявившим себя или считавшимися социалистическими. Согласно работам основоположников марксизма, коммунизм предполагает наличие высокоразвитых производительных сил, отсутствие государства, денег и деление общества на социальные классы. Предполагается, что все это станет возможным при распространении общественной собственности на средства производства, что позволит реализовать принцип «каждый по способностям, каждому по потребностям». Советский Союз адаптировал эту формулу следующим образом: от каждого по способностям, каждому по труду, рабочему вкладу. Советская формула мне как-то понятнее и ближе. Коммунизм есть советская власть плюс электрификация всей страны, ибо без электрификации поднять промышленность невозможно. Эта цитата была произнесена Лениным 21 ноября 1920 года на Московской губернской конференции РКПБ. Это я к тому, чтобы понять, какое значение имело строительство электростанций в Загоре для молодой советской власти. 26 декабря 1919 года, в разгар гражданской войны, советское правительство, Совнарком, приняло декрет о ликвидации безграмотности среди населения РСФСР. Документ предусматривал полную ликвидацию неграмотности по всей стране. Отныне население Советской России в возрасте от 8 до 50 лет, не умевшее читать или писать, обязано было учиться грамоте на родном или на русском языке по желанию. Вот и безграмотная Анюта научилась читать. Не знаю насчет построения коммунизма, но электрификация и ликбез были успешно реализованы. Разве это не достижение? Я не буду говорить о других достижениях и негативных моментах. Все знают. Я касаюсь 2 реализованных достижений, потому что об этом говорится в фильме. Ленин, конечно, противоречивая фигура, но мне он скорее симпатичен, чем нет. Ну, хотел он, чтобы народ управлял государством, хотел, чтобы народу жилось хорошо. Разве это плохо? Вот даже по фильму Губанов встречается с Лениным, и тот без тени чванства звонит и договаривается насчет гвоздей. То есть меня поразила доступность первого лица для простого маленького человечка. И мне почему-то кажется, что это не вранье. Конечно, при реализации грандиозных проектов в масштабах государства не все идеально, как хотелось бы. Ведь за этими проектами стоят люди со своим пониманием добра и зла. Ну а маленькому человечку ласкают слух такие тезисы, как «все общее» или «свобода, равенство, братство». Теперь хотелось бы пару слов сказать об актерах. Софья Павлова какая красавица.
Никаких накачанных губ, и Урбанский настоящий мужчина, и в любовь я поверила, и горько плакала, когда его убили. Василий полюбил замужнюю женщину, и его не выгнали из партии. В финале звучит голос сына за кадром. На всю жизнь я сохранил в памяти светлый образ отца, и я с нежностью думаю о моей матери, которая в труднейший для нее час не дрогнула, не пала духом и, не колеблясь, пошла туда, где среди дыма пожарищ рождался новый неведомый мир. Я рекомендую всем этот фильм, левым и правым, либералам и консерваторам, потому что этот фильм о человеке, безоговорочно преданном своему делу, который делает это не ради пайка и должности, а потому что верит в построение справедливого общества. Я делаю этот ролик 1 мая, когда-то мы ходили на парад. Если честно, я ненавидела все это, потому что после парада надо было пешком возвращаться, автобусы не ездили. А сейчас я вспоминаю об этом с грустью. Всех с праздником. На сегодня все. Всем пока.